на сцену выйдет гостья, скажем, с Ручьевского сельского дома культуры Светлана Леонидова. Встречайте! Показал мне милый фотокарточку, он на ней с женой своей, а она такая в белом фарточке, все при ней, все при ней. А как присмотрелась я внимательно, Господи, Боже мой, мы же с ней играли в дочки матери, и из тарелки ели из одной. Люська, Люська, ты меня прости, вот как Люська встретились в пути, вот как Люська, ты его жена, я ж не знала, Люська, кто она, это же тебя я ненавидела, во дела, ну дела, это же тебя я так обидела, мужика увела, думала, сама ты виноватая, что он так за другой. Ох, ты, доля бабская проклятая, что же тут поделаешь с тобой? Люська, Люська, ты меня прости, вот как Люська встретились в пути, вот как Люська, ты его жена, я ж не знала, Люська, кто она. Помнишь, что бегали на станцию провожать поезда, а потом с друзьями да на танцы им до утра пропадать. Ты всегда была меня красивее и смелей, и смелей, и твои глаза, как море синие, отбивали всех моих парней. Люська, Люська, ты меня прости, вот как Люська встретились в пути, вот как Люська, ты его жена, я ж не знала, Люська, кто она. Люська моя милая, хорошая, я ж тебя так люблю. Люська, вот возьму его и брошу я, все концы отрублю. Надо выходить из положения нам с тобой, и всерьез хватит с нас обид и унижения, хватит с нас, подруга, этих слез. Люська, Люська, ты меня прости, вот как Люська встретились в пути, вот как Люська, ты его жена, я ж не знала, Люська, кто она. Люська, Люська, ты меня прости, вот как Люська встретились в пути, вот как Люська, ты его жена, я ж не знала, Люська, кто она. Люська, Люська, ты меня прости, вот как Люська встретились в пути, вот как Люська, ты его жена, я ж не знала.